Всем привет, мы на официальном YouTube-канале Алка Артем. Сегодня со мной друзьяшки. Мы сегодня будем снимать стуки-стуки. Свастаки по-русски. Суефа. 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 Он считает. Все, погнали. 3. Мы погнали играть. Потому что досчитывать, блин, чтобы меня тут не спалили, главное. Вот так вот. Погнали. Мы решили с ним вместе объединиться. Вот тут. Погнали. Так, ребятки, надеюсь, его не будет. Побежали! Я бегу! Я бегу! Зайди таки за себя! Таки за себя! Мы успели. Идем искать еще одну оператора. Мы ее нашли, она была вот там вот. Так, кого ты первый нашел, пупсик? Тася. Я только Тасю нашел. А, ну ладно, погнали. Иди считай. 4, 5, 6. Ребятки, мы бежим. Да, мы все вот тут. Вот так вот. Кто не спрятался, я иду искать. Бегу. Суки за себя. Фух, я успел. Ладно, вроде я тоже А ты успел? Вроде бы да. А где еще один? Или он нашел, фиг знает. Давайте дальше. Ребяточки, я воду, мне пишли первого, короче. Не знаю, что оператор не снял у меня. Вот там вот. Ну ладно, пофиг. Я пошел считать, давайте. 1, 2, 3. Мы должны хорошо. Пошлите домой. Вы схитрили. Раньше времени. Сейчас я хочу обхитрить. И обхитрить, короче, надо. Я хочу кое-куда пойти, чтобы не нашли. Здесь я сейчас буду один. Надо кое-что хорошо спрятаться и меня не слышать. Тихо. Стасик, видно его там. Как ты? Так, ребяточки. Так. О, смотрите, блин, даже не знаю. Может это вот тут. Может быть вот тут. А может внизу. А может это что такое? Ладно, пофиг. Там тоже никого. Так. Давайте проверим. Вот тут. Пока. Ой, быстро. Воу! Да, капец. Так, дальше я иду искать Тасечку маленькую. Я примерно знаю, куда она вот туда побежала. Где-то на... одно правило, в подъездах прятаться нельзя. Так.
Тася, все. Тася! Я Тасю увидел. Восходить смысла нету. Стуки за Тасю! Вот так вот. В итоге считает маленькая Тася в последний раунд. Погнали. Раз, два, три, четыре. Так, он, короче, со мной. Мы сейчас бежим в это прятаться. О, давайте, ребята, вот тут. Вот тут. Все. Ожидаем, будем вот так вот смотреть. Вот так. Это 40. Да ладно. Стыки до себя. Не успела. Еще одного. Вот так вот. Тебя уже нашли, выходи. Стуки за Стаса. Выходи. Вот он выходит, легенда. Ну что, давайте, ребят, прощаемся. Ребят, если вам это видео понравилось, пейте лайкосик, подпишитесь на канал. С вами я был Алка Артем, Стасик, Даник и Тая. Давайте, ребят, добейте мне уже 1000 подписчиков до Нового года. Всем удачи и пока-пока!